Hello students, how are you today? Are you okay or are you bad? I'm okay today. What season is it now? Is it summer or spring? Right you are, it's spring now. What's the weather like today? Is it cold or warm? Right you are, it's warm. At first, let's train our pronunciation. Look at the screen, listen to the questions and answer them. Сначала давай потренируем наше произношение. Посмотри внимательно на экран, прослушай вопросы и четко ответь на них. What is your name? My name is Василий Васильевич. How old are you? I'm 23. Where are you from? I'm from Rubny. What is your favorite color? My favorite color is green. What do you like eating? I like eating soup. Have you got a family? Yes, I have. I have got a family. What can you do? I can jump. Good. From the questions, let's go to the poem. От вопросов давай перейдем к стихотворению. Let's continue to learn a poem, which is called Two Little Cosmonauts and the Alien. Продолжим с тобой учить стихотворение, которое называется Два маленьких космонавта и инопланетянин. Look at the screen, listen to my reading and read after me, line by line at first. Посмотри внимательно на стихотворение. Прослушай, как я читаю, и прочитай за мной по строчке сначала. Two little cosmonauts fly to the stars. The first one says, let's go to the Mars. The second one says, there is an alien near. And the alien says, hello, I'm here. Okay, good work. Now let's read with me. Молодец, давай прочитаем вместе со мной. Two little cosmonauts fly to the stars. The first one says, let's go to the Mars. The second one says, there is an alien here. And the alien says, hello, I'm here. Now look at the picture and try to answer the question. What is the theme of our lesson? Посмотри внимательно на картинки и попробуй ответить на вопрос. Какая тема нашего урока? Right you are. The theme of our lesson is aliens. Today we are to speak about some aliens' life and revise what's the difference between present simple and present continuous tenses. Сегодня мы поговорим с тобой о жизни вымышленного инопланетянина и также вспомним, в чем же разница между настоящим простым и настоящим продолженным временами. At first, let's revise some verbs. Сначала давай вспомним некоторые глаголы, которые мы уже знаем давно и очень хорошо. Они нам пригодятся сегодня для того, чтобы потренироваться в составлении предложений в разных временах. What verbs do you know? Какие глаголы ты знаешь? Try to name the pictures yourselves. Постарайся посмотреть на картинки внимательно и назвать их сам. Then listen and repeat after me. А затем прослушай и повтори за мной. Drink, drink, eat, eat, sleep, sleep, do, do,
by, read, go, play, swim, work. Okay, good work. And now look at the sentences and answer to the question. What's the difference between these sentences? Посмотри внимательно на картинки, на предложения, прочитай их и ответь мне на вопрос. What's the difference between these sentences? В чем разница между этими предложениями? Let's read the first one. Прочитаем первое. Read with me. Читай вместе со мной. Chichi plays football every day. Once again, еще раз. Chichi plays football every day. Chichi is this alien. Chichi – это имя этого инопланетянина, который изображен на картинке. Chichi plays football every day. Let's translate. Давай переведем. Chichi играет в футбол каждый день. Next example. Следующий пример. Read with me. Читай вместе со мной. Chichi is reading a book now. Chichi is reading a book now. Chichi читает книгу сейчас. What's the difference between these sentences? В чем разница? Chichi играет в футбол каждый день, и Chichi читает книгу сейчас. И то это настоящее время. Но первое предложение говорит нам о регулярном повторяющемся действии. Чичи играет в футбол каждый день. Но сейчас он читает книгу. Он не играет в футбол сейчас, а сейчас он читает книгу. То есть здесь есть смысловая разница. И в английском языке при такой смысловой разнице меняется весь строй предложения. То есть первое предложение это present simple tense, настоящее простое время, когда действие повторяется, оно регулярное, но не обязательно происходит в данный момент. Второе предложение – это пример present continuous tense, настоящего продолженного времени, когда действие происходит в момент речи. То есть Чичи именно сейчас сидит и читает книгу. Look at these rules, please. Посмотри внимательно на правила. Let's meet with them. Давай с ними ознакомимся и вспомним еще раз, что из себя представляют настоящее простое время и настоящее продолженное время. We use present simple tense when we speak about repeated actions or facts. Мы используем настоящее простое время, когда мы говорим о repeated actions, повторяющихся действиях, or facts, или фактах. Look at the examples. Посмотри внимательно на пример настоящего простого времени. I go to school every day. I go to school every day. Я хожу в школу каждый день. Действия повторяющиеся. Не обязательно ты идешь в школу именно сейчас, а ты просто говоришь о том, что я хожу в школу каждый день. Время настоящее, простое. The sun warms the land. The sun warms the land. Солнце греет землю. Это факт, поэтому здесь используется настоящее простое время. Look at the formula of this tense. Посмотри внимательно на формулу утвердительного предложения в этом времени. На первом месте у нас стоит подлежащее, на втором месте сказуемое. Но в определенных случаях нам нужно добавить окончание s к сказуемому. Как в случае the sun warms the land. Постарайся вспомнить, в каких случаях мы добавляем окончание s к глаголу в present simple tense. Right you are when we speak about he, she, it. Верно, когда мы говорим о
о нем, ней, либо об этом. То есть, когда в роли подлежащего выступает местоимение he, she, it, он, она, оно, либо существительные, которые подразумевают под собой это местоимение. Например, the sun, солнце, это оно, поэтому мы и добавили окончание s к глаголу. То есть, самое главное, что здесь нужно запомнить в present simple tense, то, что он, она, оно, и глаголу добавляется окончание s. В остальных случаях идет просто подлежащее и сказуемое, без всяких изменений. Let's speak about present continuous tense. Давай поговорим о настоящем продолженном времени. We use present continuous tense when we speak about actions which are happening at the moment. Мы используем настоящее продолженное время, когда мы говорим о действиях, которые происходят в данный момент, то есть в момент речи. For example, например, I am going to school now. Я сейчас иду в школу. Именно сейчас я иду в школу. Я иду и говорю тебе об этом. She is playing now. Она сейчас играет. Индикатор этого времени now, сейчас, то есть подсказка нам, которая говорит о том, что в этом предложении нужно использовать present continuous tense, настоящее продолженное время. Look at the formula of this tense. Посмотри внимательно на формулу этого времени, утвердительного предложения в этом времени. На первом месте подлежащее, может быть выражено оно местоимением или именем существительным. Затем идет глагол to be. Определенную форму глагола to be мы выбираем в соответствии с местоимением или существительным, которое стоит перед ним. А затем идет основной глагол, которому мы добавляем инговое окончание. Как здесь. She is playing. Подлежащее выражено местоимением she. Затем с she мы используем глагол to be is. Основной глагол play – играть. К нему надо добавить инговое окончание. Вот и получилось предложение. She is playing now. Look at this table. Посмотри внимательно на эту табличку. О чем она нам говорит? Она нам напоминает, где какие формы глагола to be нам нужно использовать. Если в роли подлежащего стоит местоимение I, то после него в present continuous tense будет идти глагол to be am. Только с местоимением I используется am. Затем he, she, it мы используем глагол to be is, он, она, оно. We, you, they мы используем глагол to be are. Мы, вы, ты, они. Затем, если в роли подлежащего у нас стоит существительное, то нам нужно посмотреть, в каком числе оно стоит. Если это единственное число, то мы используем is. Если это множественное число, то мы используем are. Например, он сейчас играет. He is playing now. Или Jack сейчас играет. Jack – это единственное число. Jack is playing now. Точно так же и здесь, во множественном числе. Мы сейчас играем. We are playing now. Или дети сейчас играют. Дети – это множественное число. Children are playing now. And now our task is to read the text about Chichi's life. Сейчас мы с тобой немножко почитаем о жизни Чичи. Чичи, если ты помнишь, это наш вымышленный инопланетянин. Your task is to listen, read and translate. Тебе нужно прослушать, прочитать и перевести. At first, listen to my reading. Сначала прослушай. He is an alien. His name is Chichi. Chichi is 256 years old. He lives on Mars. Chichi reads books about the Earth planet every day. He wants to know about our planet more.
Chichi sleeps once a week. In the daytime, Chichi plays with his friends, Tiki and Piki. Let's look what Chichi is doing now. Chichi is doing his homework now. He is writing an essay, Why I Want to Live on the Earth. Chichi is hardworking. He likes doing his homework. Now, listen to the sentence and read it after me. Прослушай предложение и прочитай его за мной. He is an alien. His name is Chichi. Chichi is 256 years old. He lives on Mars. Chichi reads books about the Earth planet every day. He wants to know about our planet more. Chichi sleeps once a week. In the daytime, Chichi plays with his friends, Tiki and Piki. Let's look what Chichi is doing now. Chichi is doing his homework now. He is writing an essay, What I Want to Live on the Earth. Why? Chichi is hardworking. He likes doing his homework. Okay, well done, молодец. Let's translate the text about Chichi. Давай переведем текст о Чичи. He is an alien. His name is Chichi. Chichi is 256 years old. He lives on Mars. Он инопланетянин, его зовут Чичи, Чичи 256 лет, и он живет на Марсе. Chichi reads books about the Earth planet every day. He wants to know about our planet more. Чичи читает книги о планете Земля каждый день. He wants to know about our planet more. Он хочет узнать о нашей планете больше. Chichi sleeps once a week. In the daytime, Chichi plays with his friends Tiki and Piki. Chichi спит раз в неделю. В дневное время он играет со своими друзьями Tiki и Piki. Let's look what Chichi is doing now. Chichi is doing his homework now. He is writing an essay, Why I Want to Live on the Earth. Chichi is hardworking. He likes doing his homework. Давай посмотрим, что Чичи делает сейчас. Чичи делает уроки сейчас. Он пишет эссе, почему я хочу жить на Земле. Чичи какой? Трудолюбивый, hardworking. He likes doing his homework. Ему нравится делать его домашнее задание. Okay, good. Now look at the text carefully once again. Еще раз посмотри внимательно на текст. Try to find the sentences in present continuous tense and the sentences in present simple tense. Найди предложение в настоящем продолженном времени, present continuous, то есть когда действие происходит в момент речи, и предложение в present simple tense, то есть в настоящем простом
времени, когда действие повторяющееся, не обязательно происходящее именно сейчас, или является фактом. Green sentences are sentences in present continuous tense. Зеленые предложения – это предложения в present continuous tense, в настоящем продолженном времени, то есть действие происходит именно сейчас, в момент речи. Let's look what Chichi is doing now. Давай посмотрим, что Chichi делает сейчас. Chichi is doing his homework now. Chichi делает уроки сейчас. То есть, когда писалось это сочинение, да, Chichi делал уроки. То есть, именно сейчас. Все остальные предложения – это present simple tense. Present simple – наиболее часто употребляемое время. Настоящее простое время – это все выделено черным цветом. Chichi reads books about the Earth planet every day. Chichi читает книги о планете Земля каждый день. Сейчас он сидит, пишет сочинение. Он не читает именно сейчас книгу, но он читает их каждый день. Это тоже настоящее время, только другой аспект. Настоящее простое время. Почему здесь к глаголу read мы добавили окончание s? Верно, потому что по правилу present simple tense настоящего простого времени в третьем лице единственном числе, то есть когда мы говорим о нем, о ней, либо об этом, мы к глаголу добавляем окончание s. А здесь Chichi, это он. Поэтому мы добавили s к глаголу. Now it's time to finish up and it's time to work in copybooks. Сейчас нам пора заканчивать, и тебе нужно поработать в своей тетрадочке. Work with the tasks from the worksheet. Поработай, пожалуйста, с заданием из вордовского документа. Thank you for watching the video. Goodbye. Спасибо за просмотр видео. До свидания.